мне себя уже тоже надо беречь, я это поняла, потому что мы с сыном были в Турции, мне от жары стало плохо. Вот когда тебе под 40, тебе плохо может стать от всего. Ты от холода простываешь, от жары давление. У меня перед дождем уши чешется. Это нормально? Я синхронизировалась с погодой. Раньше только с подружками. Я лежа чихать боюсь сейчас. Вот. Определили, где сидят ровесники.